К Тебе, мой Бог, мое моление. Дерзаю в духе произнесть, излить всю боль и все томление, одно лишь только утешение в молитве этой Ты и есть. И в счастье пред Тобой склониться, всем естеством желая скрыться от всех ненастий и забот, и горько плакать и молиться от беспощадности невзгод. Ты знаешь, сердце мое Божие, что для меня всего дороже всех благ, сокровищ, наслаждений одно короткое мгновение побыть наедине с Тобой. И с этим ничего в сравнении не может быть. Одной мольбой к Тебе я взываю и горько плачу, вспоминая ненастных пережитых дней печаль. И как не плакать, не стонать? Свободный раб, моя свобода могилы мрак, и я сын плененного народа. В чем боль привычкой стала мне, в чем стал привычен горький жребий, и что осколки детских лет остались словно нежный свет зари, не вспыхнувший на небе. Но лишь одно мне не понять, зачем кому-то отбирать, топтать и рвать мою отраду, мою последнюю усладу, когда в молитве к небесам к Тебе лечу. Я не отдам. Я не отдам под власть закона красу молитвенного стона и на попрание ногам свое единственное счастье, могуществу жестокой власти. Не допущу и не продам. Я волен в духе, пусть не в теле, но тленным только прах царит. Ты будь судьей в этом деле, Тебе мой дух принадлежит. Тебе мечта и утешение, и эти краткие мгновения, что в жизни может лучше быть, когда, склонив свои колени, душою жаждущей общения, вновь обретаю силу жить. Тебе, мой Бог, Тебе всю душу и тайны горечь отворю, приди, я сердцем жажду слушать и ощущать любовь Твою. Возможно, не была молитва такой, как в этот древний час, но силой времени не скрыто то, что кричит порой и в нас. Кто мог душе твоей усталой, душе измученной, без сил сказать о том, как много дала судьба твоя, о Даниил? Ты ценил тем незавидным, тем незаметным и простым, простым общением с Богом. В этом ты мог дышать буквально им. Ты мог, что многие не могут, что очень многим невдомек то, как душа приходит к Богу и как душе приходит Бог. Но ты не знал тогда в терзании среди зверей во рву о том, что через заслон веков потом посмотрит с чистым пониманием святая церковь и в страдании пойдет за Богом с ним путем. И в лицах слабых, неспособных, но внутренне тебе подобных она сумеет сохранить все, что нам дано в утешение, в поддержку, в слово наставление, все, что дает нам силу жить. А царь, чего он горько встонет? Уже ли ему дано страдать? Уже ли вправду сон отторгнет великой совести печать? Тебе ли грозному владыке рыдать, как малому дитю? Тебе ли, чей скипетр великий под властью держит всю страну? Тебе ли стонать, как раб под гнетом, чья незавидная судьба так малоценна и черна? Но в чем-то мрачном и далеком с собой так схожа на тебя. Теперь ли ты, постиг стеная, безжалостную правды суть? Теперь ли ты познал, рыдая, что капли гордости чуть-чуть, совсем вкусить немного надо для славы тленной? И затем она имеет силу яда, убьет в душе любовно тем, чем дорожить, как жизнью нужно. И что нам жизнь несет с собой, то, что зовем мы просто дружбой, что так не ценится порой. Хотя не нам судить об этом, чего в душе греха таить. Мы все виновны, и при этом не даст нам правду совесть скрыть. Но ты взгляни, там над востоком олеет небо, посмотри. А друг, твой друг во рву глубоком, возможно, жив еще. Беги, беги, надежды и упование тебя пусть снова оживит. Пусть вспомнит с радостью сознание, что Бог прибежище и щит. Вот ров уже перед глазами, довольно горестно вздыхать. И не стесняйся закричать, нет в том стыда кричать слезами. И душу изливать устами во тьму безжалостного рва. Где ты, который любишь Бога? Ответь, смог ли спасти тот, кому мерен был во многом, кому служил
Кого любя ценил превыше жизни тленной, превыше радости мгновенной, не побоявшись умереть, спас ли тебя твой Бог? Ответь. Я, ступая здесь, замечу, что очень сложно передать простой рифмой силу встречи. Мне легче смыслом передать. Возможно, пусть и недословно, но слишком силен этот миг, насколько сладостно, огромно сплотило время этот стих. Возможно, я бы так не смог, но в этом крике содрогаясь, я жив, и жив Господь мой Бог. Ответьте мне, кто правду любит, и тот, кто в истине живет. Уже ли Бог своих забудет? Уже ли своих оставит тот, в ком счастье, мир, любовь, свобода? И кто идет в огонь и в воду? Но с теми лишь идет, кто служит не себе в угоду. Пусть это слово подтвердит и те, кто горе муку знает. Пусть эта истина пылает, а изнемогших обновит. А дней прошедших, быль живая, на миг открывший тайный тень, зовет. Зовет, не уставая встречать грядущий новый день. Что он несет нам, мы не знаем. Учась же временем ценить, мы чаще Господу взываем и обретаем силу жить. Аминь.